Я всех приветствую, друзья, на канале. Итак, я брал небольшую паузу на 3 недели. В это время я занимался всякими там делами, ну и, конечно же, снимал одновременно сразу 4 видео. И сегодня речь пойдет о моноблоке или компьютере в телевизоре, или просто все в одном. Я вообще, если честно, не связывался с таким видом компьютерной техники, ну, пару лет это точно. И вот мне предложили чисто для контента, без всяких там каких-либо тех заданий по бумажке, просто рассказать зрителям своими словами про бюджетный моноблок от компании Sunwind или Sunwind, что в переводе звучит как «солнечный ветер». Стоит такая аппаратура «солнечный ветер» сегодня на 12 мая порядка 45 тысяч рублей, что примерно 590-600 долларов. Эта модель, значит, у нас на 24 дюйма с Full HD экраном, и внутри у нас следующее железо. Во-первых, это четырехъядерный восьмипоточный i5 8279U с частотой до 4000 по некоторым ядрам. Далее у нас твердотельный накопитель SSD на 512, а теперь, друзья, самое больное место — это 8 оперативы ноутбучные на частоте 2666. Вот это поистине извечная дилемма, почему 8, а не 16, ведь еще одна плашка оперативы на 8 стоит сегодня, ну, порядка там смешные 2000 рублей примерно. Поэтому, наверное, узким местом в этом моноблоке будет именно оператива, я так думаю. Все это мы проверим обязательно и даже запустим парочку игр. Ну а так, в целом, что еще интересного? Ну, наверное, я бы отметил чисто, что в комплекте идет сразу мышка с клавиатурой, беспроводные на батарейке. Это нормальные девайсы, хоть и дешевые, но это, стоит признать, лучше, чем вообще ничего. Плюс в сам моноблок встроена веб-камера и установлено, внимание, лицензионная Windows 11 Pro, которая стоит по отдельности, ну я не знаю, там сегодня тысяч, наверное, 8. То есть, что нужно человеку? Просто достали, подключили кабель питания к этому моноблоку, подсоединили мышку через приемник, и все, в принципе, можно пользоваться. Это прям для очень далеких людей от мира компьютеров и идеальное решение для офисных работников, что не сильно разбираются в железе, настройках и так далее. В общем, однозначно интересная штуковина, и мы еще вернемся к этой теме обязательно, буквально через 1 минуту. А сейчас немножко полезной информации для зрителей. Друзья, как мы все знаем, сборка ПК — это процесс, который требует не только знаний в области аппаратной части, но и умения анализировать и проверять совместимость конфигурации ПК для конкретных задач в соответствии с требованиями заказчика. Аналогично процессу сборки ПК в IT-сфере ключевую роль играет системный аналитик. Он собирает все, в кавычках, хотелки пользователей или заказчика и переводит их с языка бизнеса на язык разработки. Также строит при этом диаграммы, модели, готовит прототипы, чтобы разработчики быстрее разобрались в задаче и довели все до результата. Попробовать себя в роли системного аналитика можно бесплатно на вводной части курса в онлайн-сервисе цифровых профессий Яндекс Практикум. Вы узнаете подробнее о профессии, познакомитесь с программой курса и попрактикуйтесь на одной из задач системного аналитика. На платном курсе вы научитесь готовить документацию для разработки ПО, узнаете, как правильно ставить задачи для команды разработчиков и оформлять каждый этап разработки в тех задании. Обучение в Яндекс Практикуме построено на практике и получении полезных навыков, а не на назубривании теории. За время обучения вы соберете портфолио из 5 выполненных проектов. Команда постоянно проверяет программу с действующими системными аналитиками и руководителями из индустрии, что вы научились только тому, что действительно актуально. На регулярных встречах с опытными наставниками вы разберете сложные кейсы. После выпуска, к слову, вы без поддержки не останетесь. Карьерный центр Яндекс Практикума поможет вам собрать портфолио, составить резюме и найти работу по специальности. Так что самое время начать изучать полезную профессию. Сканируйте QR-код на экране или переходите по ссылке в описании. Попробуйте бесплатную вводную часть и начните изучать все премудрости IT уже сегодня вместе с Яндекс Практикумом. Всем удачи! Ну а мы вернемся к теме нашего видео. Итак, перед нами моноблок «Солнечный ветер», напомню, и первое, на что стоит обратить внимание, и самое важное, помимо железа внутри, это, конечно, сам экран и качество изображения. Честно сказать, я всякие видел там дисплеи в своей жизни, и очень классные, и далеко не очень классные, даже, скажем так, отвратительные. И в нашем случае я бы назвал качество экрана средним. То есть это далеко не эталонная VA-матрица, но и не самая, знаете, далеко дешевая. Для работы и запуска игр ее более чем, то есть достаточно. Тут отличные насыщенные цвета, но не достает, если честно, четкости именно из-за Full HD разрешения на 24 дюймах. Да, здесь была бы матрица 2К, было бы уже абсолютно иное дело. Или, например, пусть будет Full HD, но на 21 дюйме. В общем, перед нами нормальная такая себе добротная VA-матрица с
яркая насыщенная картинка в 60 Гц, и больше про нее сказать мне нечего. Но есть что сказать про начинку внутри этого компьютера, и насколько я выяснил, прокачивать этот ПК можно без проблем, установив, например, еще один SSD или винт на 2,5 дюйма. Это делается очень просто, то есть сняв крышку на самом корпусе. Все, это очень доступно. Но вот что насчет добавления памяти оперативной, то для этого уже придется внимание разбирать, откручивать полностью корпус на тыльной части. Ну и там есть небольшой сюрприз. У нас, значит, всего один слот под оперативу, и значит поставить больше 8 оперативы не получится. Или сразу уже брать такую же модель этого моноблока, но версию, например, на 16 оперативы. Короче, разбирать нет смысла, и только SSD можно прокачать. И на этом как бы все. Собственно, в работе у меня тоже претензий нет. Перед нами такое себе железо обычного бюджетного ноутбука, и для работы в офисе или там просмотра видео в 4К этого телевизора с ноутбучной начинкой более чем достаточно. Это просто такая себе, знаете, нормальная мультимедийная домашняя станция для несложных задач, там фильмец посмотреть, в инете полазить. Короче, идеально для работы и студентов, школьников, кому просто нужен большой экран вместо маленького ноутбука. Что насчет запуска игр, то тут все очень даже интересно. У нас, значит, процессор имеет встроенный видеочип Intel Iris Plus, и это в целом что-то лучше, чем Intel HD старый, и хуже, чем новейший Iris Xi. Что-то, короче, среднее. В общем, одним словом, попробуем запустить самые простые игры, вроде там контры GTA 5 или казуальные в 2D, и все это будет в лучшем случае удачей, если хотя бы запустится что-то на низких 900p, что почти Full HD, и на этом как бы спасибо. Итак, друзья, начнем, наверное, с контры на низких 720p, что равняется разрешению 1600 на 900 точек. Это больше, чем 720p, и тут в среднем у нас от 60 до 80 FPS с просадками до 45 в сложных замесах. Да, на экране при захвате видео мы теряем 10-15 FPS, но если делать запись прямиком с экрана, то действительно здесь у нас нормальный 60 плюс FPS можно получить и в Counter-Strike. И при этом я напомню, что внутри нет у нас по сути видеокарты, и все находится внутри процессора. Плюс имеем 8 оперативы в одноканале, и все равно в CS даже можно хотя бы нормально стрелять, если не сильно вас смущает 60-70 FPS. Окей, друзья, едем далее, усложняем задачу. Давайте проверим GTA 5 на стандартных настройках 900p. И тут уже, да, у нас нет никаких там 60-70 кадров, и в среднем без захвата видео с экрана от 25 до 35 кадров. Это далеко не консольные 25-30, чтобы вы понимали. Однако я вообще удивлен, если честно, что хотя бы хоть что-то запустилось. Да, действительно, пройти GTA 5 на 25-30 кадров тут только можно исключительно при большом желании. Но вот что можно пройти довольно комфортно, так это любые казуальные 2D проекты. В этом плане вообще нет проблем. Все, что бы я не запускал, то есть это там Little Nightmare, Cuphead, Don't Starve, все это даже на средних Full HD, не в 900p, все это работает достойно, 25-60 FPS. Вот именно на такие проекты возможно и рассчитаны мощности этой машины. И температура железа, кстати, тоже держится везде в пределах нормы. В среднем по всем ядрам я замечал там что-то 64-65 градусов, и это как бы абсолютно нормально. Это очень комфортная температура, и шум от вентиляторов я бы назвал ниже среднего. Да, я понимаю, прекрасно вас понимаю, зрители, что за 45 тысяч можно было собрать значительно более мощный компьютер, даже с монитором и мышкой все равно выйдет нормально с видеокартой, там, ну, например, 1650. Но стоит, я думаю, сейчас объяснить, для чего вообще нужны моноблоки и кто их покупает сегодня. Насколько я понял, прежде всего речь идет о людях, которым вообще не интересны игры. Ну, там плюс-минус можно запустить танки с дотой, не более чем. Ну и второе, что мне кажется, такие моноблоки интересны именно тем, кому неудобен или, скажем, маленьким кажется экран обычного ноутбука. Все же разница очень большая, от 15 до 24 дюймов. И для работы с документами тут явно удобнее, да, действительно удобнее запускать видео, там просмотр YouTube тоже по
интереснее за большим экраном. Ну и последнее, это, конечно же, сам размер этого моноблока, потому что все здесь находится внутри, и под столом нет черного ящика, нет лишних проводов, всяких там Wi-Fi модулей. Все это, еще раз повторюсь, находится внутри этого корпуса с экраном, и подключается он буквально одним кабелем, и на этом все. Даже мышка с клавиатурой, и те тоже беспроводные. Видимо, за это как бы и есть переплата, если сравнивать с обычной сборкой плюс монитор. Размеры, удобство и внешний вид. Это идеальный офисный рабочий компьютер, но не подходит он точно для запуска там современных даже, ну не самых современных игр. Да и нет в этом, если честно, никакого смысла. Это абсолютно разные товары для разных покупателей. Примерно так я понимаю суть моноблоков именно сегодня. Больше, если честно, добавить нечего. На этом, в принципе, я думаю, можно уже заканчивать видео. Если кому было интересно, я оставлю ссылки в описании под этим видео. Смотрите, переходите, а я пошел дальше клеить новые видео. Увидимся с вами уже очень скоро. Всем желаю не болеть и до встречи на канале. Пока-пока.